следующий вопрос с сайта. Просят подробнее, Алия просит подробнее рассказать про аллергический кашель и про стенозирующий ларинготрахеит с точки зрения аллергии. Вот. Да. Так то есть, если мы говорим о кашле, который вызывается аллергеном, то есть это уже как факт доказан. Например, нужно сказать, что проявление со стороны респираторной системы, то есть риниты, ларингиты, бронхиты, чаще всего вызываются именно аэроаллергенами. Чаще всего, то есть не обязательно всегда только, но чаще всего, можно сказать. Соответственно, если мы выявили, что у ребенка аллергия на клещи домашней пыли, или на кошку, или на собаку, и на пыльцу, и эти проявления аллергии, это аллергический бронхит или аллергический трахеит и так далее, то это будет аллергический кашель. Здесь, так сказать, необходимо определенное лечение специфическое, если мы подразумеваем, что это именно аллергический кашель. То есть контакт слизистой дыхательных путей происходит с аллергеном. При контакте с аллергеном сюда в ткани, в слизистую, подслизистый слой приходят определенные антитела, специфические иммуноглобулины Е. Они вызывают каскад определенных реакций, выделяется большое количество биологически активных веществ, которые вызывают воспаление слизистой, отек, эксудацию слизи, и все эти компоненты вызывают воспалительный процесс, и как симптом, то, что мы видим кашель. Нужно сказать, что, допустим, бактерии, вирусы, они тоже вызывают те же самые, допустим, отек, слизь и так далее, но это другие компоненты иммунной системы участвуют в формировании этого ответа. При аллергических состояниях здесь аллерген. Особенность в том, что аллергический, например, кашель, он может быстро начаться внезапно, да, непосредственно после контакта с аллергеном, и достаточно быстро уйти после устранения контакта и после предпринятых определенных мер симптоматических. Это определенно тоже такой элемент диагностики. А, например, вирусная инфекция или бактериальная инфекция, здесь она должна пройти определенные стадии, то есть всегда будет развиваться относительно постепенно, и он не может внезапно пройти. Все равно должен идти какой-то период, когда постепенно ребенок выздоравливает. И нужно сказать, что вот эта вот реакция слизистой оболочки, лимфоидной ткани, слизистой оболочки после перенесенной инфекции, она сохраняется в течение нескольких месяцев. Это тоже может вызывать длительный кашель, не всегда он аллергический. То, что касается стенозирующего ларинготрахеита, это средние дыхательные пути и ларинготрахеиты, они могут вызываться также бактериями и вирусами, то есть вот эти симптомы. Но если ребенок аллергик и, допустим, вирусное заболевание, бактериальное заболевание, оно сочетается одновременно с воздействием, допустим, с аллергеном, то, конечно, вирусы и аллергены, они действуют однонаправленно, то есть эта ситуация будет усугубляться. Если еще другие факторы, отягощающие в этой ситуации, например, чрезвычайно сухой голос, ребенок кричит, допустим, да, то есть такое травмирующее действие. Если, допустим, накануне вы вышли из садика, шли, он уже болел, подышал холодным воздухом, это тоже будет дополнительно, вот сочетание этих факторов, наслоение, оно может в какой-то момент именно привести к стенозу. Лечение, конечно, если это острое состояние, вернее, если ребенок подвержен вот таким состояниям, хронические стенозирующие ларинготрахеиты, помощь здесь идет как буквально на минуты. То есть чем быстрее и адекватнее будет оказана помощь, чем менее тяжело будет протекать это состояние. Я не знаю, насколько... наверное, это отдельная вообще тема для разговора. Да, это опасное для жизни состояние. Да. И в этой ситуации особенно важно, поэтапно врач должен вам объяснить,
какие профилактические или лечебные меры нужно срочно начинать предпринимать для того, чтобы избежать отягощения этих симптомов. Нужно сказать, что, раз уж о стенозах мы заговорили, это касается всех состояний. Я пока вспомнила, скажу. Вот по поводу пищевых продуктов. Существует группа определенная пищевых продуктов, которые, помимо того, что они наиболее часто вызывают истинные аллергические реакции, то есть при совсем небольшом количестве поступлений в организм, они чрезвычайно интенсивные реакции вызывают. Они еще обладают определенными свойствами. То есть все, что мы съедаем, не только может вызвать аллергию, оно в любом случае определенные воздействия на организм оказывают. И это не равно аллергии. Вот это как раз о свойствах биологических. Например, цитрусовые, я могу так смотреть на все, что здесь на столе, варенье, да, креветки, морепродукты, продукты, которые, или блюда, которые проходят процесс ферментации в процессе приготовления. Это, например, сыры, это консервированные продукты, это продукты, содержащие в своем составе стабилизаторы, консерванты, красители. То есть это все продукты, которые будут обладать таким свойством на любой организм. Они будут одинаково действовать, но аллергик будет на него особенно тяжело реагировать, гистаминолиберирующий эффект. Когда уровень гистамина в крови повышается, это в том числе приходит в тот орган, который сейчас страдает. В кожу, например, и усиливается зуд. Глаза, слизистые носа, стенозирующая ларинготрахея. То есть эти все факторы будут усугублять отек. И тоже, как и все другие факторы, еще больше вызывать отек и приводить. То есть если у ребенка стенозирующая ларинготрахея, и сейчас он заболел вирусной инфекцией, и еще нет стенозирующей ларинготрахеи, диету нужно соблюдать как раз с исключением этих продуктов. Может быть так, что вирусная инфекция, и так сложилось, что ребенок диету соблюдал, не было стенозирующего, например, это не обязательно. Например, была вирусная инфекция, и решили побаловать, и поел он жвачку, попил апельсиновый сок и так далее, и ночью стеноз. То есть, возможно, это произошло именно в силу того, что это было последней каплей и усугубило эту ситуацию.